Я студент МГУ, я пишу стихи. Я не хочу быть посредственностью. Если каждый вдох последний, я не хочу жить посредством, тускло и опосредованно, с осторожностью, осмотрительностью, рискуя всегда с оглядкой, стерильно и омерзительно, как убийца, не оставляющий отпечатков, как ритор при произнесении, смягчающий резкости оборота. Каждый крик должен стать истерикой, недомогание каждой рвотой. Только бы избежать спокойности, успокоенности, что сродни, мертвости и упокоенности, окаменелости жившей груди. Верю, там превратилась горгулья в камень, там первый ангел упал, где из вечно кипящего бунта сердца вызрел презренный металл. Довольный собой закончен, превратился в банальный факт, как прием незаметный больше, как протертый бесцветный флаг. Так отбрось этот флаг и скомкай, оттолкни, оттолкни себя. Так бунтующий, став мотыльком, разрывает червя. Только гений, себя ненавидящий, неприемлющий до хрипоты, остается в вечности с Богом на «ты». Небо и в нем, как ножи, созвездия режут тьму, процессии тайной зажжены огни. Я хочу воображать на небе ангельские миры вечного света, мои затерянные миры. Я хочу воображать, потому что это а. полезно для головы, б. развивает пишущего, в. не вредит ничему и никому. Я хочу воображать потому... А почему мне нужны потому? Почему, просыпаясь в холодном поту, сам себе говорю потому, что начитался книг ужасающего содержания Лавкрафт и Кинг? Какого черта мне нужны оправдания? Почему, если эта звезда, прекрасная, как Афродита, падает небо, деля на два, физик считает ее орбиту? Почему? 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 Раз так, значит, нужен резон, стопроцентный факт. Объяснить, уяснить всей вселенной храм. По зубам, этим пломбах и желтым зубам. Этим жутким зубам, разгрызающим все. Все чудесное, радостное, как то. Грациозный и плавный полет пчелы. Даже сны, в коих фалос, порыв весны. Даже чувство, рожденное наобум, препарирует серый, холодный ум. Умоляю, очнись, перестань скрести. По сусекам вселенной наподобие кочерги. Кочергой соскребают угли и гарь, оставляя нетронутым каравай. Коронуй себя ум, умоляй мои ощущения, чувства, беги любви. Только хватит меня, твой безумный бред, принуждать искать ту, которой нет. Причину, причины того потому, не найти, не понять одному уму, ни одному уму не найти ответ. Был Бог, или бум, или свет, или нет, или импульс, утечка, фотон, нейтрон, флюктуация, выброс, вообще никто, не поверив, то есть не избежав скачка, не достигнет финального Т, точка, К, точка. Это так. А потому усни, ум, и оставь мне мои сны, и позволь творить, и позволь создавать серафимов гул, или звуков набор, или букв играть, вглядываясь в вечерний город. Огни, созвездия, просто тьму. Избави от потому. Ныне и присно. Ни почему и не для. Жить так бескорыстно, как приходится умирать. Спасибо.